А ну нажми муфту. Муфту? Да, просто муфту нажми. Бля, сейчас. Ты тормоз нажал. Надо разобраться. То не муфта, а тормоз был. Только когда начинаешь трогаться, тогда уже Гул идет. гул, да? Ай, Собакин. Кочмар. Ну чё, поехали! Вот это кино! И на экране твой любимый герой. Вот это любовь. Он самый лучший парень на свете. Ее надо прокручивать. Ну что, ребят, для заключения поедем еще проедем, конечно. Всем привет! Выскочила небольшая проблема на автомобиле Opel Vectra A, который белый 91 года. А какая проблема, расскажу я вам. Отец едет и у него шумит. Ну не у него шумит, а у автомобиля шумит, короче, переднее колесо. Походу там ступичный подшипник, я точно не знаю. Мы сейчас поедем, посмотрим и что-нибудь сделаем, я думаю. В общем, я вам все покажу. Ну что, поехали! Ну что, вот такой автомобиль Opel Vectra A. Значит, на нем надо найти причину, почему там что-то гудит. Вот тут вот гудит. Или там, а вот я фиг его знает. Короче, отец говорит, когда едешь, шум такой сильный. Оно прям гудит. Блин, солнце светит. Вот так вот спрячемся от солнца. Короче, гудит. Непонятно что вообще. Хрен его знает, что оно. Надо сейчас, значит, что первым делом мы что делаем? Поднимаем машину, колесо и не откручивая, вот так его вращаем, крутим, чтобы услышать шум. Если есть шум, нету. И, соответственно, с другой стороны то же самое. Поднимаем, крутим и все, проверяем на шум. Это мы так узнаем. Ступичный подшипник гудит, не гудит. Еще может гудеть коробка. Ну, коробка, блин. Сейчас спросим причины. Ну что там, говори. А я думаю загнать во двор. Во двор? Зачем? Да чтобы не тягать, домкрат тянуть, это все. Проще во двор, да? Да, у меня в багажнике, в принципе, все есть. Можно вытянуть и все. Тут удобно. Мне кажется, во двор сейчас... Да, нормально. Не, надо сразу про это самое. Ты мне еще скажи насчет коробки. Коробка, ну, подшипник. Когда заводишь, она не гудит? Нет. Не гудит, да? Только когда начинаешь трогаться, тогда уже этот самый, ну, гул идет, гул, да? Ну, значит, ступичный подшипник. Ну, будем проверять. Что, его надо поднимать и проверять. Неудобно, а? Что неудобно? Да тут абы подлезть, там как подсунуть, поднять, колесо крутануть. То же самое с той стороны. Ну что, это откручивать вот эти вот колпачки надо. Ну да, а с двигателем все нормально, ничего не капает, да? А что это такое подложное? Что? Что такое? А, кстати, это, может, опорники. Тряпка. А, гудеть они не могут опорники. Что? Ну, опорные подшипники вот эти вот. Они не могут гудеть, они стукать могут. Да. Да, я за двигателем имею в виду, здесь стекло, ничего не течет, да? Не знаю. Что-то натекло. Там спереди, датчики там. Да не, течет, вроде, да? вроде сухо, да, ничего не течет. Нормально. Так, ну что, наши действия, давай домкрат ставим, да? Поднимаем и будем смотреть, пробовать. А? Чего там? Чего там? Нормально, нормально. Ай, Собакин. Кочмар. Арнюха, ну ты чего? Двигатель. Ты чего, говорит, а? Арнюха, ну балбес.
А где эта херня? Че там, поднимать? Поднимать будешь, а, резинка. Арнюх я съел, видел? Арнюха съел. Ну, ничего страшного, да? Так. Ну, спецовый поднимай. Она на скорости хоть стоит. А нету подкладок. Что-нибудь под колесо заднее. Сейчас, подожди, там камень, по-моему, лежит на коробке. На порожках. На порожках камень. А где тут? А, вот. Ага. Опа. Опа. Вот так вот. Все, я подложил под заднее колесо. Всё. Нормально? Поднялось? Ну давай. Сними со скорости. Ай. Ну что, пробуем? Ух ты. Что-то гудит. Блин. Ну, не похоже, что тут. Скорее всего, та сторона. Другая. Что-то оно вообще не похоже. Либо это сильно затянут. Может, они подтягиваются тоже. Задние-то подтягиваются, а передние может тоже подтягиваются. Вот так что-то стукает. Интересно. Интересная фигня. А вы спицы сразу определили, да? Ну да. Не, ну так-то. Ну так нормально. Ну хотя это гул есть чуть-чуть, он гудит, когда сильно крутишь. Да? А ну покрути. Ну да, что-то гудит. Да, ну Что, вторую сторону? Давай вторую посмотрим, что. Уже правда. На второй может отчетливее будет слышно. Хрен его знает. Я, блин, не знаю. Ой. А ты куда подставляешь? Под усилитель, да? Да. Четко тут. Ага. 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 Ой, Арнюха гавкает. Так, а ну-ка. Что там? Что-то не похоже. Ну так попробуй привести. Что-то туго. А. Легче. Ну да, это лечь. Как понять? Блин, туго крутится. А что ж за фигня-то? Тут легче. А это самое, ну заведи. И первую скорость. И этот самый. Да, может так вот покажет, да? Ну, может так, да, покажет. Заведи первую скорость и трогайся. Должно показать, я думаю. О, аппаратик 1.6. Сколько-то лошадей, даже не знаю сколько. Ну ладно. А ну сильнее газу. Не, глуши. Глуши. Ну да. Сейчас гудит. Обалдеть. Так они походу обе. Что та, что это. Ну это гудит точно. Ну гудит. Подшипник гудит. Надо ту сторону тоже поднимать, смотреть. Ну ты когда заглушил, оно прям это докручивалось и прям жу-жу-жу-жу-жу.
что накрутка? Скорость не крутая. Ну, видать, муфта так накручена. А заглуши. Вот заглуши, сейчас будет слышно. Микрофон поближе. О, слышал? Оно прям прям это гудело, понял? Мне кажется, обе стороны. Знаешь что, ну пошевели его этот вправо-влево. Намертво там стоит хорошо. Не, ну пошатай. Ничего не шатается, да? А снизу вверх тоже ничего, да? Не, нормально. Да блин, такое чувство. Она не трет нигде. Да? Не трет оно нигде. Это, такое чувство, как будто по сухому ходит. Его такое смазать бы надо. Или хер его знает. Что, давай на ту сторону. Ну, давай на ту сторону, ну. Не, ну можно с этого начать, что? Какая разница? Чего начать? Стойку снимать? Ну, не стойку. Снять колесо. Посмотреть это там. И скорее всего стойку целиком. Да. По-другому не это. Это долгая история. Стойки есть целиком, как бы не так. Такая стойки, что ненормально. Что тут подшипник нужен? Ай, блин. Ну, короче, попробую это тоже. Решили попробовать тоже завести. Как оно? А ну заглуши. О, такая ж фигня, точно так же трет. Да, прям что-то это трет. Ёлки-палки. Ха. Может, что муфта накручена это? Не. Муфта тут ни при чем. Накручена, да. Но она гудеть не может. Да. Эта сторона тоже. Да. Они в коробке. Не, в коробке нет. А нажми по этот, муфту нажми, выжми. Муфту выжал? Первая штука, да? Выехал. Она будет трудно. Так это, не шумит вроде. А ну брось. Ага. А ну муфту нажми. А вот так. Шумит, нет? Вот так, да? Шумит. Значит, это ступичный подшипник. Все, глуши. Ну, это ступичный подшипник. Надо колесо снимать, смотреть. Арнюха, ну ты, блин, конь реальный. Иди. Че, колесо решили снять. Так. Значит, сняли крышку, а там оказалось... Сняли крышку, а там оказалось... Меняли, походу, подшипник, потому что новая гайка стоит. Но почему-то, видать, не смазали. Короче, вот так вот. Арнюха, ну чё ты выглядываешь? Ой, Арнюха. Чё, твой домкрат, да, использует? Вот елки-палки. В общем, гайковертом открутил 2 болта. А 2 почему-то не поддаются. Надо их отпустить. И сразу, наверное, гайку отпустить. А может гайковертом. Ох, Арнюха, ну колебал. Что ты гавкаешь? Иди отсюда нафиг. Что там? О, Хватит. да хватит. А ну стой. Сейчас. Давай я гайку сниму. Одной рукой. О, гайку.
Колесо. Ну все, сейчас колесо снимем и смотреть, что там дальше. Что там? Ай. Вот колесо сняли. Вот так вот. Видать. А что видать? Надо шайбу выковырять. Шайбу. Короче, походу что-то менялось, но... Вон. Вон, что он ходит. Ах, зараза. Что там? Так это новое, ё-моё. Снял. Шайбу снял. И что в итоге? Ага. Ну, в итоге надо суппорт снимать. Смотри. Там за суппортом два болта. Их надо снять, чтобы вот это вот суппорт в сторону. И можно будет снять за тормозной диск. Ну, это самое главное. Да, и там уже смотреть. Находится в этом стойке. Ага. Короче, на барабане находится, да? Вот в стойке, ступится, да? Ну, вступится, да. Ну давай, я ж не знаю, как это. Ну давай, там с той стороны болты. Сейчас надо снимать. Значит, что, берем вот такую вот звездочку, вот такой переходник. В общем, все это вставляем. Так, вот так. Одеваем перчатку и вперед раскручивать. Вперед за новыми свершениями. Ну что, будем откручивать. Сейчас я беру свой инструмент, вот такую вот трещотку, вставляю сюда. Где он там? О, и вот так вот, опа, и пошел. Откручивать. Надо открутить два болта, чтобы снять скобу суппортов. Так, где там? Вот, а тут, блин, как новые. Где они есть? Болты, блин, как новые. Я в шоке. Опа. Ля, крыса! Чё она, падла, не откручивается? О, ну да, он как новый. Офигеть. Ладно. Вот сюда, а это... Что оно? О, тоже он как новый, елки-палки. Теперь снимаем скобу. Вот так вот раз. Ага, ложим ее на передний рычаг. В общем, ее надо бы подвязать, конечно. Но пока пусть так. Вот, значит, снимаем тормозной диск. И вот у нас ступица. Никто ее ни хрена не менял. Ну что, ребят, разобрали по чуть-чуть. Короче, сейчас отец подвязывает. Ты куда ее? Не к стойке? Да он так висит, да? Ну, короче, знаешь, что скажу тебе? Стойку надо снимать. Зачем? Ну, у тебя же есть другие, надо поменять ее, да и все. Ну, либо, смотри, надо вот эту гайку отживить, вот эту верхнюю, и снять ее полностью, эту стойку. Шаровый, тут много. А, ну и вот это, и шаровые, да. Отбивать надо, что кошмар. Ну, снять, ну, все равно ее снимать, даже если ступичный подшипник выбивать, его надо снимать, потому что на месте ничего не сделаешь. Я не понял, это граната новая просто. Ну, скорее всего, да, граната Вот, новая. она новая граната. Скорее всего. Новая. Граната новая. А, новая граната, да. И Её тут поменяли. АБС, вон, зубчики под АБС. Елки-палки. Ее поменяли новую. Да, граната новая, а вот ступичный никто не менял. Так что надо снимать стойку полностью. Короче, открутить шаровую, открутить рулевой наконечник и открутить вот гайка сверху. Вот она. И, в общем, Как она устроена. снять стойку.
Ну что, ребят, могу сказать. Короче, надо поменять, наверное, стойку. Ну, если отец захочет. Если не захочет, придется стойку все равно снять, чтобы поменять ступичный подшипник. Чтобы поменять ступичный подшипник, надо его выбить со стойки хотя бы, саму ступицу. А чтобы ее выбить, надо ее снять. Так что что, будем снимать. Ну что, поехали! Вот это кино! И на экране твой любимый герой. Вот это любовь. Он самый лучший парень на свете. Вот это в него влюбиться очень легко. Вот это любовь. И я тебе дарю свой билетик. И на экране твой любимый герой. Вот это любовь. Он самый лучший парень на свете. В него влюбиться очень легко. Вот это любовь. И я тебе дарю. Так, Ну что там, нашел стойки, да? Ага. Ну что, стойки есть. а это небольшие, 14, не такие, все такие. А я фиг его знает. Кстати, там что такие же? Да, такие же, по-моему. Хрен его знает. Я даже, кстати, по апелям не знаю. Что такое, что не такое. Ха. Блин. А вот это, ну, подшипник такой. Че? А, это прям... Вот это прям хорошая. Ну, хорошо, тут А, это с... его, наверное, бесполезно, это выпрессовывать надо, кошмар. Что там? А, ну вообще да, выпрессовывать, запрессовывать. И подшипник нужен. А что, если есть он стойки готовые, можно и поставить, не? Они нормальные, хоть интересно. На сложном будет. Да. Не знаю. Блин, а если это... Да стойки нет, они по-любому как. Вот он вот так, вот так. Не, стойки понятно. Я имею в виду подшипник ступичный. Я за то, что... Блин, Арнюк опять гавкает. Ну, есть уже вроде нет. Я за то, что если не менять, а попробовать ее раскрыть и смазать. Но она так-то шелестит, как будто сухая. В общем, смазать подшипник, наверное, тоже не получится. А иначе, если мы снимем стойку и начнем ее разбирать, то мы гандошим ступичные подшипники. Получается, и придется их менять. Потому что стойку мы не выбьем, ступицу мы не выбьем, не повредим подшипники. Дилемма. Да, а снимать сейчас вот этой вот фигней можем повредить шаровую и наконечник. Тоже, блин, дилемка. Что ж быть, надо что-то делать. Ладно, будем думать. Ну, в общем, ребят, блин, ступицы есть. Не, стойки-то есть, но стойки, блин, все разные. Короче, с автомобилей 2 литра, 1,8. Короче, все они разные. Арнюха, ты заколебал. Опять ты гавкаешь, мне мешаешь. Кадр мне портишь. Вот такой. Ты, собака, ты достал меня. Ты мне только кадр портишь. Иди отсюда. Иди отсюда. О, все, иди. Ну что, ребят, короче, так подумали. Ой, порассуждали. Короче, решили ее просто промыть. Потому что подшипник вроде не бьет, не стукает. Вот такой вот жидкостью. И как ее продлить? Ну и теперь надо крутить ее. Ну, саму ступицу крутить по кругу. Чуть по это. Налил жидкости, покрутил. Ну, чтобы оно... Ну, короче, ничего мы толком не сделаем. Но может как-то хоть чуть-чуть уйдет.
Ее надо прокручивать. Фиг его знает. Ну, менять. Короче, если снимать стойку, это получается надо ступицу убивать. А если ступицу убивать, это навернутся подшипники. Подшипники менять. А менять подшипники нафиг. В общем, решили смазать. Забивай. Закрутили гайку. Сапарим. Да, надо застопорить, разогнуть. О, в разные стороны, чтобы колесо залезло. И все, теперь на место собираем. Ну что, сейчас надо поставить суппорт, скобу прикрутить. Нет, сейчас надо тормозной диск поставить. Потом суппорт. Прикрутить скобу. А так мы только промыли, считай, и все. Ничего не сделали. Чтобы делать, тут надо все это снимать. Граната новая. Да, граната новая, узнали. Это уже большой плюс. Большой плюс в машине. Я понял. Собираем, короче, в обратной последовательности, как и разбирали. Ну что, в общем, поставили колесо. Сейчас, короче, заведи, посмотрим. Может, меньше будет шуметь, хер его знает. Хотя навряд ли, конечно. Ну, сейчас. Ну, заглуши. Заглуши. Вот, подожди. Я не пойму. Меньше, слышишь? А ну давай еще. А ну. Ну это черкает, это этот самый. Или... Блин, там где ремень, там ролик черкает. А ну этот, заглуши. Да не, меньше стало. Может там пылячка была, конечно. И вот это промыли, оно вымылось. Давай другую сторону тоже разберем, а? Может там тоже такой эффект. Попробовать промыть. Ну да, то прям было жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Ну чавкает это фигня. Ну чавкает, да, это... Да, чавкает это он там какой-то ролик стопудов. А этого нет, такого... Ну вот заглуши. Заглуши. Нет такого. А ну колесо куда-нибудь. Ага, чуть-чуть шумит. Как чуть-чуть? Ну попробуй, крутани. Да это ерунда у меня. О, подожди, цепляется железо где-то. Вот та железка она цепляется. Которая где скоба стоит, там железка, может она цепляет. А так вроде такого нету, что прям гу-гу-гу-гу было. Ты хочешь железку подтянуть? Ты смотри, она там. С одной подтягиваешь, с другой притягивается. Ну? Че? Ну нету. А ну? Почти нету, я там чуть-чуть. Ну нету. А ну-ка давай сейчас. А ну еще крутани. Крутани. Да нету, прикинь. Прошел шум. Уже гул этот железо, от железа вот это. Да нету гула, ёпту, неужели? Гля. Вот и. Промыли, короче, керосином. Соляркой получается, и все. Не, нормально. Что, плохо это что ли? Ну при чем тут подшипник? При чем подшипник? Коробка если будет. Гля. Серый. Ну нормально. Нормально. Ну давай заведу. Ну, заведи еще раз. Там вот эта железячка, если будет железо в железо, и она будет создавать гул. Может там такая херня, а? Да может такая херня, вполне возможно. Хер его знает. Можно же надеяться, верить. Надейся и жди, вся жизнь впереди, да? Заводи. Ну заглуши. Глуши. Чуть-чуть. Чуть есть, да. Ну, смазка, наверное, смоется и все. Че смазка, это что, смыли. Смывка.
Смоется и все, и кончится эффект. Слышь, колесо проверяй. Та Ну сторона да. потом гудит вообще, да? Аля, Но та сторона гудит, да. ну ничего ж нет. Да ну я нет. слышно, с той стороны что-то там не то. Ну, давай, я жарю, разберем ту Хотя сторону. мы и- открыли, тут сильнее жгудело. Ну да, кстати, тут сильнее Все, гудит. давай, закручу. Давай на той стороне попробуем. На той стороне открутить, посмотреть. Да, тоже так сделать вообще классно будет. Ну что, эту сторону подняли. Сейчас посмотрим, как она будет. Надо послушать. Так, ты что, заводить будешь? Да. Давай, заводи. Послушаем, как оно гудит. Эта сторона. Тут, короче, тоже гранаты менялись по ходу. Гайка новая. Я смотрю. Заводи. А ну, глуши. Ёб твою. Вот это да, вот то гудит. Вот это она сторона. Я не знаю. Слышно. Да, вот эта сторона. Слышно, не слышно было. Не, та сильнее гудела. Ты чё? Та еще сильнее гудела. Ты внутри посиди там. Не, я понял. Все, давай, значит, сейчас колесо снимаем. Точно так же попробуем смазать. И знаешь что, наверное, надо подтянуть вот эту гайку. С той стороны я подтянул гайку этим гайковертом. И оно, может, из-за того, что притянуло подшипник, может, и прижало его чуть. Хер его знает. Там был такой, что охренеть. Сейчас попробуем промыть, опять же, этим керосином чем там, и подтянуть гайку. И посмотрим результат, что получится. Ну что, ребят, разобрали, смазали, короче, гайку закрутили сейчас, чтобы на кольцо вставить. Посмотреть. Да старая ставь, да и все, что там. Да, это тонкий. Тонкие, а то толстая. А та, которая новая, тут толстая, не подходит. Что тонкая, то толстая, как поймешь. Ну, короче, штопорное колесо поставить, потом колесо поставить и будем проверять, что. Может, что. Блин, ну мне кажется, гайка больше подтянулась. Прям гайка затянулась. И, кстати, тут граната тоже новая стоит. Нормально. Да, новая граната. Давай закручивать. И пойдет. Да, Надо что? было выкручивать ее. Да вон вот это. А что выкручивать? Нормально. Перекручивать. Нормально. Это, видать, тормозную шлангу когда меняли. Закрутили, так получилось. Ну, короче, надо колесо ставить. Вот это вот. И все. Ну давай, заводи. Чё? Колесо поставил, закрутил. Вроде нормально. Сейчас послушаем. А что ты делаешь? Разбираешь? Размазывай. Размазал пыль. Молодец. Ну, заводи, поглядим, послухаем. Что у нас? А ну, заглуши! Да, походу гудит. А ну давай еще раз попробуем. А ну заглуши. О, гудит. Тут, короче, подшипники, по-моему, навернулись. Именно вот эта сторона. Да, походу надо, если менять подшипник, то вот это вот ступичный подшипник на этой стороне. А та сторона вроде и ничего стало. Хери. Короче, такое дело надо бы поменять. Короче, ездит, В ездит. общем. Ого, совершенно. Короче, это сторона. Да, получается вот эта вот сторона. Ну, это всему подшипник и новый подшипник. Она вот. Короче, получается правая сторона. Надо менять подшипник. Снимать стойку, в общем, менять. Ну, самое главное, что выяснили, что именно гудит.
Ну что, ребят, для заключения поедем еще проедем, конечно. Ой, что тут? Проедем, послушаем. Послушаем, что оно гудит, как сильно гудит и вообще гудит ли. Непонятно. В общем, разобрали, ни хрена ничего не сделали. Так. Моя мафунка. Хоть назад не гудит. Раньше назад ходил. Да. Сейчас только вперед. Ага. Че, это не гудит? Ну есть, но меньше. Ну меньше, да. Меньше стало. А да, раньше вообще прям бу-бу-бу-бу-бу. Да прям вообще было. Не, гля, четко. Да ты не газуй сильно, она ж холодная. Не, Ну. так же. Слышь? Не, Железо. ну не так же, что. Так. Да мне кажется меньше. Хрен его знает. Но мне кажется меньше. Что-то не так оно. Так оно прям. Да тихо в салоне, что ты? А ну нажми муфту. Муфту? Да, просто муфту нажми. Бля, сейчас. Ты тормоз нажал. Надо разобраться. Это не муфта, это тормоз был. Нажал муфту, вот. Не, оно так же это, да. Разницы нет, да? Да. Не, это не коробка, не подшипник коробки, ничего. Это, да, ступичный подшипник с правой стороны. Ну, Получается. Все равно, да, бьет? Ну, чуть-чуть, да, чуть-чуть. Ну, там. Ну, да, с правой стороны. Ну, чуть-чуть, я тебе скажу, не так прям как, что прям аж гу-гу-гу ездить нельзя. Ну, сейчас что, едем нормально. Что? Подтянули просто, да? Ну, да. Получается, подтянули и промыли чуть-чуть. Ну, все. Ну, что, на этом будем заканчивать тогда. А точно там больше ничего нет, да? Подписывайтесь, ставьте лайки. До скорых встреч. Когда сильнее гудело, когда потихоньку ехал? Ну, а сейчас не гудит. Да я тебе говорю, вот та сторона, вот та, которая левая, она, мне кажется, сильнее гудела. А сейчас что-то не гудит. Вот она, когда сильно разгоняешься, да, правая начинает гудеть. Ну, то, да? Да, правая Если сторона. меня, то ее, да? Да, Ну, конечно, да, ее. правую, да. Я летом саму я поменяю, что? Ну, Ну, это надо закажи. как? Это надо разобрать, подшипник вытянуть, да? Да хрен его, может они как-то идут 1.6 там, может они. А вообще по ВИН-номеру надо и там отвезти, он пробьет и, возможно, такой же закажет. Короче, надо заказать подшипник и уже его менять тогда. Нет, надо сразу же менять, это, заказать и менять. Уже будет лежать, а потом не такой, назад не вернешь. Ну, как вариант. Не, ну так нормально, что. Спасибо. Ты заходи, если что.